о доблестях, о подвигах, о славе. Я забывал на горестной земле, когда твое лицо в простой оправе передо мною сияло на столе. Но час настал, и ты ушла из дому. Я бросил в ночь заветное кольцо. Ты отдала свою судьбу другому, и я забыл прекрасное лицо. Летели дни, крутясь проклятым роем, вино и страсть терзали жизнь мою. И вспомнил я тебя перед Анналоем, и звал тебя, как молодость свою. Я звал тебя, но ты не оглянулась. Я слезы лил, но ты не снизошла. Ты в синий плащ печально завернулась. В сырую ночь ты из дому ушла. Не знаю, где приют твоей гордыни. Ты, милая, ты нежная, нашла. Я крепко сплю. Мне снится плащ твой синий, в котором ты в сырую ночь ушла. Уж не мечтать о нежности, о славе. Все миновалось, молодость прошла. Твое лицо в его простой оправе. Своей рукой убрал я со стола. 30 декабря 1908 года.